Романа, якщо говорити про котел, це кажуть самі росіяни, і вони між собою навіть там сваряться, тому що, мовляв, одні воєнкори скаржаться на інших, що не потрібно розповідати про закриття котла, який утворився на березі річки Сейм. От, власне, якщо ми глянемо орієнтовно десь 8 кілометрів від позиції, от гарно промальовано, біля Коренєва, І от, власне, в цьому напрямку велика кількість росіян. Наскільки реально те, що вони не матимуть змоги вийти, і наскільки це справді буде ударів. по россиянам в цьому напрямку котел прорисован географией мы почему вместе уже с вами не одну неделю об этом говорим о том что сама география местности рисует такого рода котлы как котел оперативный допустим тот же крым почему потому что с двух сторон моря, морями омывается это полуостров естественно кто контролирует вход тот контролирует и сам крым а это и есть оперативное окружение так называемое Та же самая картина и здесь, то есть прорисованный э, географией котел. Э, если его закрыть, то одна, по, по крайней мере один путь, это морем, морем э, с Крыма и либо через реку Сейм э, с этого котла в, в, районе, в районе Суджи. Я думаю, мы додавим россиян, то есть прижмем к реке, выдавим их через Сейм, они перейдя уже на ту сторону. Там уже здоровье будет у них точно не то для выполнения боевой задачи. Дело времени. Дело нескольких недель, дней может быть. Все будет зависеть от принятия решений россиянами. Если они будут упираться, тогда это будет несколько недель. Если упираться не будут, сразу побегут в припрыжку переплывать 7, Тогда дело нескольких дней. Когда этот котел будет зачищен от россиян. Котел для чего создается? Для того, чтобы выдавить противника, уничтожить, взять в плен, то есть зачистить от его присутствия. Потому здесь река 7 в этом смысле нам помогает. Мы подошли к петле, к петле которая дальше, если по, реке смотреть, дальше эта петля идет к Рыльску. И вот движение на Рыльск, дальше Льгов, дальше, дальше Курчатов, Курская атомная станция. Можно идти по реке, можно идти напрямую, как сейчас наши войска идут сразу сразу начали движение на Курчатов. Тоже правильно, потому что это еще один будет котел. Вот мы сейчас о малом котле говорим, да, вот, который от Теткина до Суджи вдоль, ну, параллельно с Симом. А там, если выйти на Курчатов, там еще один будет котел, такой серьезный, серьезный треугольник. Суджи, Курчатов, Через льгов на ризь. Тобто це теж буде реальний котел, і росіянам придеться також тренуватися по перепливанню рік Да, вот Так, де так пан Романе. До речі, є вже кадри по заявлені про те, що росіяни таки перекидають техніку в напрямку. Е Лінії бойового зіткнення, чи вже можемо говорити, що є лінія бойового зіткнення чи маневрені бої, це зараз з вами проговоримо. Є техніки, і також перекидають вони і окремі якісь частини ППО, серед яких там, і кажуть, два дивізіони С-400, три дивізіони С-300 ПМ. Тобто те, що ми працюємо потужно і потужними силами на Курщині, це факт того, означає, що росіяни перекидають немалі сили. принаймні, заявлено про це. уже начали перебрасывать из восточного фронта, в том числе пока не снимают атакующие подразделения, пока снимают тыловые подразделения, резервные подразделения, которые могли бы вступить в бой, но уже не вступят, а их сейчас перебрасывают на, на Курщину. То есть уже мы начинаем выполнять и вторую задачу по, по этому вот заходу на Курскую область. Россияне начали формировать подготовку к войсковой операции. Там пока нет линии боевого соприкосновения полной, там она фрагментарная, это правильно, потому что мы движемся, нам она в принципе не нужна, это полная линия. Движение будет зависеть от действий российского военно-политического руководства. Но уже э, лиха беда начала. Они уже начали, по крайней мере, собирать, э, собирать подразделения, которые могут выполнять боевую задачу, и поехала техника, это самое главное. То есть поехала техника, которая должна была вступить в бой на Восточном фронте или пойти уже в оперативный прорыв. У россиян они практически подошли к Покровску, это дальность от Донецка 50 километров, Вот они тактически, это оперативный прорыв. И, в принципе, резервы, которые могли бы, допустим, быть брошены в бой в этот оперативный прорыв, могли бы, конечно, много бед сотворить в районе Покровска. Сейчас уже Такая, такая, такой вероятности, у, та, таких возможностей у россиян нет. По они не окружат, не будет достаточно количества резервов. Вот они на курс поехали. Упрутся в город. Единственная проблема, и она довольно-таки весомая, это город подвергнется ударам армейской артиллерии, ну, естественно, Кабов, авиационными средствами поражения. То есть город мы можем потерять как населенный пункт, а не как рубеж обороны. Пане Романе, також заявлено на захід від суджі в районі Глушкове і Корініве працює наша авіація. Насамперед, ото орієнтовно в цьому напрямку Населений пункт селище Красно називається воно красно-октябрьський, і працюють наші сили заявлено. Все ж тими ЕАСМ Хаммер 250 французькими. Ну, Зараз вони перекидають ППО, значить буде важче працювати наші авіації. Але я так бачу, що цей Хаммер це така дуже хороша зброя. Тому що ми вже з вами не вперше говоримо, що саме ці французькі ракети вражають ціль. Хамміри, так, дійсно, да, це французька. планирующая авиабомба, причем с ракетным ускорителем. Почему ее удобно использовать, допустим, по этому направлению? Она после сброса с предельно малой высоты, то есть самолет может в режиме такого ухода под радиогоризонт от локаторов противника, может подойти к границе, то есть со стороны Украины, подойти к границе, на малой высоте, на предельно малой высоте сбросить эту авиабомбу, у нее запустится ракетный ускоритель, подымет ее, саму авиабомбу, на высоту, на которой уже раскроются крылья, и она пойдет дальше, как планирующая авиабомба. Вот так километров 30 можно эти авиабомбы забрасывать в таком режиме, в сбросе на с предельно малых высот. И именно этим пользуются наши авиаторы. Подходят, сбрасывают авиабомбу, еще пропланировал 30 километров, наносит удар. Вот это удар где-то 250 килограмм боевой части. Именно этот калибр нам передают французы. У них есть больше калибры, но сейчас оптимальный вариант для нас как раз именно такого рода выполняется боевая задача. Она высокоточная авиационная бомба, то есть и система наведения французская, ну, отлично работает. Поэтому а нам французы обещали, обещали их по 50, минимум по 50 ракет в месяц передавать. Я думаю, эта цифра уже увеличена, потому... На глубину кілометрів тридцять авіабомби можуть працювати по і в тому числі російській території. Це доволі таки неплохо. Пане Роман, також заявлено про те, що біля судді на північ на північ від Судджі, ось цей напрямок. Є населений пункт малі локні, і от самі росіяни кажуть наступне, що і тут утворився для них котел в розмірі двох рот. Що цікаво, хто потрапив в оточення? Це всі новці та Розгвардія, тобто служба виконання рішень і Росгвардія. А це означає те, що Росія кидає все, що має, збираючи самої Росії. это первая у них первая задача была. Дело в том, что до сих пор эта операция для россиян, она обозначена как контртеррористическая. Ну, как ситуация, Путин ее что-то обозвал, непонятно, контртеррористическая ситуация. Но реально это контртеррористическая, для россиян контртеррористическая операция. Значит, занимаются и отвечают за нее ФСБшники, то есть КГБшники российские, по большому счету это такой пограничный конфликт. Они еще до войсковой операции, реальной, чтобы отвечал, допустим, Министерство обороны за эту операцию, не дошли. Дело в том, что тут тоже надо будет тогда уже россиянам включать механизм введения внутри страны положения, военного положения, вплоть до состояния войны. А, скорее всего, Путин не хочет на это идти, потому что самой этой операции, так сказать, занимаются ФСБшники. А у ФСБшников очень малый, мало, мало, механизмов привлечения силовых структур. Вот они все свои силовые структуры, на которые более-менее имеют влияние, они их и привлекают. Синовцы, Росгвардия, там, части ФСБ, те, те же ставшие в строй срочники, то есть э, э, тот же Ахмат, он тоже как Росгвардия считается. Э, потому ментов российских туда при, привлекают, Росгвардия, в принципе, к МВД относится. Э, больше пока они не могут, но уже, уже, пошли, э, уже пошли переброски. Я думаю, российских войск Восточного фронта, именно войск, во, войсковых частей, я думаю, в ближайшее время Путину придется объявлять военное положение. Ну, по крайней мере, в, это, в этих областях так это точно.